Под Херсоном было найдено несколько целых российских танков Т-80БВ, которые россияне просто бросили и трусливо убежали. Говорят, что таких подарков очень много. Вот в одном месте только 3 штуки нашли. Сначала подумали, что повреждены. Оказались целые. Теперь эти машины поедут стрелять по россиянам. Пацаны говорят, что мало места внутри. Не знают, как танкисты там помещаются. Неудобно. Однако еще хуже, это газотурбинный двигатель. От него такой свист стоит, как будто реактивный самолет завелся. Я представляю, какой там звук внутри. Многие еще жаловались на шум в наших КРАЗах 255-х. Говорят, без беруши невозможно ездить. Ага, поездили бы они на таком танке. Вот так вот российская армия с позором убегала. Как побитые собаки, что побросали большое количество техники. Теперь мы возьмем эти танки и поедем Крым освобождать. Осталось недолго ждать. Немного сначала хаймарсы поработают по Крыму, и затем освободим. Когда потеплеет уже, наверное. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмякайте колокольчик. Обязательно оставляйте комментарии. Для помощи каналу ссылки в описании.